Діловий світ змістовна Україна у рамках проекту Діалог, який спільно реалізують Асоціація міст України і Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні завітаємо до міста Куп'янська на Харківщину. Його мешканці на власному прикладі продемонструють, як ефективно контролювати роботу своїх народних обранців. Є запитання до представника влади. Ставте така практика вже давно існує в місті Куп'янськ на Харківщині. На місцевому телебаченні навіть створили спеціальний проект Трибуна депутата. Виходить він раз на місяць. Кожен охочий може надіслати своє запитання в редакцію, яке поставлять в рамках програми. Автори проекту запевняють, депутати до відповідей не готуються, чують їх вперше на прямому ефірі. обязательно нужен контакт власти с народом. Эта программа у нас стартовала с января месяца. Мы приглашаем представителей различных фракций для того, чтобы разговор получился более, скажем так, обширным, чтобы выяснить все основные вопросы, которые задают жители нашего города непосредственно к власти. Автори проєкту закликають контролювати представників влади. Якщо проблему не вирішили, радять знову надіслати своє питання. Мешканці Куп'янська задоволені, кажуть, тепер навіть побудові проблеми стало вирішувати значно легше. Я лично обращалася в этот проект ну, по вопросу здравоохраніння. І он, я отримала. Достоверный ответ и проблема моя была решена. И я знаю многие тоже жители, которые обращались тоже к прямому эфире, к депутатам, они тоже получали очень достоверные ответы. Контролювати своїх обранців закликають і в міськраді, і не обов'язково через телебачення. Тут постійно організовують зустрічі з депутатами в округах. Запевняють, міський голова власноруч контролює, аби представники влади не ігнорували потреби мешканців. Всі звернення та реакцію на них документують. У кожного депутата, причому не однозначно мажоритарщики, это депутати, которые избраны по спискам, а прийде міста прийому громадян, і є. Повний пакет документів, який для цього положен. починає з в якому все записується, закінчує обращеннями депутатськими в різних інстанціях. Як результат, кількість депутатських звернень зросла в десятки разів. Тільки з початку року їх було близько сотні. І продовження теми інтерв'ю з куп'янським міським головою Володимиром Демченком. Доброго дня, Володимир Володимировичу, дякую, що погодилися відповісти на наше запитання. І найперше відомо, що однією з найгостріших проблем у містах є функціонування житлово-комунального господарства. Які проблемні питання у цій сфері ви вирішуєте? і Як нинішній совет депутатського корпусу місії з исполнительними органами власті ми прийняли значительне кількість програм. але я би хотів би становитися на основних програмах, которые касаються так. больше таких важных направлений жизнедеятельности в городе. Это программа по жилищно-коммунальному хозяйству и благоустрою, благоустрою города. Значит, если рассматривать эту программу, к чему мы стремились? Мы стремились к тому, что если взять ранее, у нас было очень много стихийных свалок. И бороться каждый год, убирать эти свалки, это не означает, что мы добиваемся чистоты города. Поэтому была принята программа, и в рамках этой программы мы дополнительно установили, приобрели 180 контейнеров, установили дополнительно 200 урн. То есть главное предотвратить или дать возможность людям определить место, куда они должны с, э, мусор э, складывать э, и для того, чтобы потом нам было легче убирать. Но так же само дальше возникла проблема вывоза этого мусора. И э, той техники, которая была в наличии у коммунального предприятия, ее было недостаточно. Естественно, нам пришлось принимать решение и приобретать новую технику. Э, но это была не новая техника, это был автомобиль марки КАМАЗ, БУ, но мощность этого автомобиля, она перекрывала ту мощность тех четырех автомобилей, которые были до, до этого. А так же самое мы приняли программу по освещению города, потому что, в принципе, уже мы современный город, а у нас освещенность только центральных улиц, а край она практически не была освещена. И в рамках этого мы тоже приняли программу для того, чтобы осветить как центральную часть улицы, так и часть города, так и пойти на окраину города. Ну, здесь у нас возникли некоторые трудности с нашими облэнерго, теми требованиями, которые они выдвигают. То есть, когда, если есть просто сегодня электроопора, она никому не нужна, она всех устраивает. Как только касается вопрос установки там светильника, сразу здесь возникают ГОСТы, несоответствия, где-то вылезла арматура, где-то не тот наклон. Вот, поэтому здесь тоже ну, ищем понимание из данными структурами. Что до бюджета Купянска, как он сегодня выполняется и что вдаётся міській владі залучати додаткові кошти для розвитку міста? На сегодняшний день бюджет города он, он сложный, но те показатели, которые мы, мы приняли по первому кварталу, мы выполняем на 104 Естественно, хотелось бы, чтобы те нормы, которые нам доводит Кабмин, Министерства финансов они были меньше, а мы имели возможность перевыполнять бюджет по закону та сумма, которая перевыполняется, мы можем использовать для для своих нужд, вот. Но тем не менее не всегда это так у нас получается, потому что э, у нас э, основные градообразующие предприятия на территории города закрылись, поэтому э, в, в городе мы сделали такое направление на увеличение, расширение и создание такого благоприятного бизнес-климата для малого и среднего бизнеса. У нас были созданы на базах наших бывших детских садиков, которые помещения освободились, здания освободились, так называемые бизнес-инкубаторы, куда принимались жители Купинска, которые хотели стать предпринимателями. Они регистрировались как предприниматели, их на определенное время освобождали от уплаты налогов для того, чтобы они могли начать свое Проїзводства так само ми допомагали з бізнес-планами, також ми допомагали з полученням кредитів, і частично погашення цих кредитів через місцевий бюджет. Чи налагоджений конструктивний діалог з обласною владою? Чи відчуває місто підтримку? У нас есть взаимопонимание с губернатором области, у нас есть понимание со всеми структурными подразделениями. Это заключается в том, что сегодня город Купенск сам не может на своих плечах потянуть какие-то такие большие проекты. Ну, большие или малые, я имею в виду большие по финансам. По финансам. И благодаря областному совету, областной администрации нам удается реализовать эти проекты. Это как и по реконструкции Котелин, и по реконструкции сетей, и по ремонту дорог. В 2011 году из областного бюджета нам было выделено порядка 5 миллионов гривен, что дополнительно нам дало возможность отремонтировать, капитально отремонтировать часть дорог города. Если взять по сегодняшнему дню, то субвенция государственная миллион 600. 000. То есть можно сравнить вот эти цифры. Также нам удается вместе с областью реализовывать программы так и по это установка игровых майданчиков. опять же здесь, если допустим, и игровое игровое поле с искусственным покрытием, оно стоит порядка полмиллиона. такую сумму город Купянск никогда бы не сам бы не мог бы ее изыскать, потому что у нас наши собственные доходы это порядка 7 миллионов. если мы такую сумму полностью положим только на спорт, то а нам еще нужно делать и крыши, нам еще нужно делать и внутренние домовые сети, нам еще нужно делать и освещение, ну все остальное хозяйство, и озеленение города, и саночистка, и содержание пляжей, кладбищ, то есть поэтому мы бы никогда бы такую сумму не изыскали. Но благодаря тому, что область и область здесь тоже э, немножко стимулирует э, территориальные громады в том, чтобы они были заинтересованы и потом сохраняли это, они, они ставят условия. 15% финансируете вы, 85% финансирует область. И, естественно, уже изыскать 70 тысяч было проще, легче. Мы их изыскали, и мы получили великолепное поле, где сегодня... С 8 утра до 10 вечера у нас расписан каждый час. В основном это 80% занимаются дети. Вот. Ну и естественно группы здоровья, те спортсмены, которые э, любят у нас спорт. Купинский, является членом Ассоциации мест Украины». Насколько, на вашу думку, важливой есть співпраця в рамках Ассоциации? Не объединившись в Ассоциацию, э, добиться тех... Э, прогрессивных тех оперативных принятых решений мы бы не получили. И то, что вот сегодня принимая решения в Верховной Раде народные депутаты согласовывают вопросы, касающиеся местного самоуправления из ассоциаций, я считаю, это очень важно, очень важно, потому что многие вопросы, как бы там ни было, депутаты иной раз, когда ну, делая просто анализ ранее принятых решений, видно, что просто люди не знают этих проблем. И когда мы эти проблемы озвучиваем на уровень ассоциации, то ассоциация их, естественно, собирает, анализирует и уже подает предложение как от ассоциации или от жителей всей Украины. Так, в частности, нами было сделано предложение от нескольких городов и, в частности, от Харьковской области. Это то, что на сегодняшний день мы обслуживаемся через казначейство, так называемый государственный банк. И мы предложили, что те собственные наши доходы, которые у нас есть, и мы их используем для наших нужд, чтобы их можно было размещать в коммерческих банках. На сегодняшний день, если бы мы размещали это в коммерческом банке, то в порядке депозита мы бы до миллиона гривен могли получать депозитных денег за то, что наши деньги лежат в коммерческом банке. В казначействе это не происходит. И в коммерческом банке все-таки происходило бы более оперативная проход платежей, чем через казначейство. Через казначейство без проблем и вовремя проходят первоочередные платежи, это заработная плата энергоносители. Остальные платежи ну, как бы то ни было, честно говоря, они задерживаются. А здесь возникает проблема, проблема коммунальных предприятий. Мы сегодня заказываем услугу у нашего ЖРП-1, очистка, вывоз мусора, подрезка, освещение. Мы оплатили, а деньги не пришли. А это зарплата людей. А это, опять же, наработка на завтрашний день. Ассоциация в этом моменте помогает. И таких вот именно Валівих рішень ми б самі ніколи не ні прийняли не смогли їх пробити, А з допомогою асоціації такі от рішення приймаються. Дуже дякую за змістовне інтерв'ю. Нагадаю, це був Володимир Демченко, міський голова Куп'янська. Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку. USAID викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду. США. И пока это все, благодарю за внимание, увидимся.